Всем привет! Сегодня у нас такое скоротечное видео, наспех. Снимаю на телефон. Продолжаем бороться со скрипом заднего дивана, скажем так. Пользуюсь я таким методом, как изолента. Но хватает его, честно говоря, очень на небольшое количество времени. Мне казалось, что это должно быть дольше. Сейчас я решил более радикально это дело модернизировать. Буду использовать антискрип. Надеюсь, поможет. Но причем, допустим, заскрипело дня 3 назад. Обычно, казалось бы, заскрипело и все, и лучше не станет, хоп, пропало. Кроме как этот, я думаю, больше нечему скрипеть такому очевидному, который с этой стороны. Поэтому я сейчас замотаю, наверное, этой лентой и еще понаблюдаю. Так, приступим. В таком виде у меня изолента. Каких-либо повреждений я не вижу, но все-таки она, скажем так, скользит и трение происходит. С этой стороны, с левой, получается, вообще как бы намотано меньше и скрипов нету. Я не знаю, может быть, все-таки, наверное, попробую сейчас одну сторону замотать и понаблюдать. Подозреваю, что геометрия как бы немножко не совсем корректная, поэтому происходит этот момент. Сейчас замотаем и посмотрим. Итак, сделал я эту работу, но не заснял я, как наклеил, потому что тут произошли нештатные, скажем так, нюансы. Порезал палец резаком, канцелярским этим ножом. Кровь у меня хлестала, и я что-то как-то не стал дальше доснимать. То есть, в принципе, все понятно, я надеюсь, что отрезал. Здесь тканевая основа, а с обратной стороны получается липкая часть. Прекрасно наклеилась, причем липкая основа клеится и на, собственно, поверхность, в данном случае на петлю, и на саму эту ткань. Обмотал так довольно плотненько и захлопнул. Проехал. Видите, я, получается, сделал, когда уже как бы скрип пропал, он появлялся на этой же изоленте, потом на ней же пропал. Его не было, я сделал. Конечно, субъективно и чисто наверное, на уровне плацебо, как бы тихо было, тихо стало. Как будто бы как-то мягче, что ли. Не знаю, глупости, конечно, наверное, но хуже явно не стало. Покупал на Озоне две таких ленты, по-моему, 2,5 метра каждая. Или 5 даже метров, что-то я не помню, по-моему, 2,5. 100 там с копейками рублей, с баллами 115, по-моему, обошлась. Я думаю, пригодится еще. Клеят такие антискрипы на пластиковые детали. Но я планирую уже полную шумку, поэтому я думаю, что мне там все сделают. А вообще, как бы, штука такая полезная. Поэтому понаблюдаю еще, конечно, в каких-то дальнейших видео. Сделаю акцент на этом моменте. Надеюсь, что проблема уже решится. Довольно-таки плотная ткань, поэтому я просто не хочу отрывать сейчас, открывать это сиденье, потому что лишнее трение, скажем так. Сиденье я не складываю, в принципе, в машинах. Здесь оно не складывается там пополам 40/60, поэтому что-то габаритное возить я не собираюсь, поэтому захлопнул и забыл, надеюсь. Конечно, будут снимать при шумоизоляции, но я думаю, что посмотрим, как там. Если что, в принципе, нанести заново проблемы не возникнет. На этом все. Если есть вопросы, задавайте. Ждем новых видео. Подписывайтесь на канал.